Друзі, ставте подобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Українці не будуть спати, бо будуть спостерігати фаєр-шоу на болотах. А росіяни, само собою, зрозуміло, на підмоскові загорівся промисловий об'єкт, на якому горить четверта уранова установка за останні чотири тижні. Як пишуть ТГ каналу, потужний вибух загорілась підземна підприємство. Одразу після цього, після заяв Трампа, почались якісь рухи. ФСБ знову піднято по тривозі. Раніше повідомлялось про план Путіна підриву Запорізької АЕС, або щодо однієї АЕС на території РФ він хоче максимально загнати ситуацію до критичного рівня. А годину тому поклало високовольтні лінії електропередач, які ведуть від калінінградської атомної станції. Де ця заяв це трапилось декілька годин тому. Одразу після цього пролунав приглушений вибух на першому реакторі. Відніця чорний дим. За повідомленням диверсія спричинила порушення технологічного процесу роботи станції. Про постраждалих не повідомляють. Радіаційний фон в районі АЕС перебуває в підвищеній позначці. Випливає з відкритих джерел, ведуться стабілізаційні роботи. Робітників евакуювали реактори, перевели на холодне забезпечення. Ситуація напружена. Невже Путін вирішив остаточно добити свій народ і прийняти аж такі радикальні міри? Як ідеться в повідомленні, вибухи опор лепа відбувались поспіль три години. пише офісне мушеня. Ситуація в РФ виходить з під контролю. Крім того, почався бунт пілотів на стратегічних аеродромах, які відмовляються взлітати, і були там дислокованими, поки до них б'ють як в тирі. Та були там дислокованими, поки по них б'ють як в тирі. Як от Венгель сьогодні? Удар по нефтебазе в Энгельсе, интересная, совсем чуть-чуть пышевиськовый экспорт Коваленко. Залишимо умовые оригиналы, и хоть чуть-чуть правду. Сегодняшний удар по Энгельсу был показательным многим. Не только тем, что там размещена крупнейшая база для стратегической авиации, и соответственно имеется хранилище как авиационного топлива, так и боекомплекта для боевых вылетов. Нет, я хочу обратить внимание... Согласно данным Генерального штаба ВСУ, за период полномасштабного вторжения в Украину РОВ потеряли тысячи единиц средств ПВО уничтоженными, поврежденными, затрофейными. По состоянию на сегодня категория ПВО у РОВ наименее компенсируемая. Это связано с тем, что производство среди ПВО в России единицы в месяц восстановления аналогично в то время, как в месяц РОВ теряет в среднем по три десятка средств ПВО. Произвести и восстановить они могут всего несколько. В настоящее время Россия вошла в фазу критического дефицита средств ПВО, но это только пояснительная часть. Ни СССР, ни тем более Россия никогда не могли закрыть полностью свое воздушное пространство. Что при СССР, что при России всегда были области, которые имели полноценное шаловнированное ПВО. В период с 22 по 23 самыми защищенными считалась Московская область и вот Крым. Но были и крепкие среднячки, например Саратовская область. Но в последнее время неоднократно фиксировались экспортные средства ПВО на дежурстве в российских областях, что говорит об изъятии или даже выкупе этих законтрактованных средств для компенсации нехватки ЗРК. Не так давно я опубликовал пост в котором разбирал бравурный пропагандистский репортаж российскими СМИ про ПВО Московской области, предназначенный для Арктического региона и сверх суровых условий комплекс охраняет теперь Москву. Что случилось? Но все же не о Москве, а о том, что один из важнейших регионов Саратовской области оказывается не в первый раз под ударом и отрицает успешность нынешнего глупа. Упали обломки, вы серьезно? Украина продолжает методично истощать российскую ПВО и параллельно наносит удары по критически важным объектам. В свою очередь Кремль, находящийся на Рубиконе накануне инаугурации Трампа, так ничего и не смог продемонстрировать для того, чтобы убедить 47-го президента США в том, что с ним нужно договариваться, а не додавливать. Курске провал по Энгельсу, яркий прилет оперативно-тактического значения задач инаугурации РОВ в зоне БД не выполнили. Как-то Россия не особо уверенно входит в 25-й год, хотя планировала сеять ультиматами и требования. Но если уж на то пошло, исходя из слов президента Украины Зеленского относительно производства ударных дронов и ракет Украина, как раз еще ударов по России даже не начинала. Это все была подготовка, скажем так, размягчение мяса перед прожаркой. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Став подобайки, пишіть коментарі. Підпустись, переможемо разом.